Я как-то рассказывал историю из своей рабочей жизни, трудовой. Кто-то называет это мемуарами, ну, можно и так сказать. Просто воспоминания. И вот, когда сегодня ночью или предыдущей ночью беспилотники долетели до Невинномысского азота, я был на этом предприятии. Такая история. В Москве, по-моему, это была компания «Открытые технологии». На тот момент, в середине 2000-х годов, крупнейший системный интегратор в России. Я был директором филиала этой компании в Краснодарском крае. Я создал этот филиал с нуля, и кто-то в Москве выиграл конкурс. На все предприятия Еврохима нужно было поставлять оборудование для серверных, то есть сервера, промышленные источники бесперебойного питания, промышленные источники кондиционирования. Если вы не знаете, то сервера выделяют огромное количество тепла, когда работают, и для всех серверных помещений нужно было кондиционирование и бесперебойники. Вот, контракт выиграли в Москве, никого из нас из регионов не предупредили. А потом, когда контракт выиграли, нам на места, то есть это было все предприятия Еврохима, и в Мурманской области, и в Ставропольском крае, в Краснодарском крае у нас, в Белореченске есть Еврохим, везде. Нам просто спускают из Москвы указивку доставить и проинсталлировать оборудование. Никто из тех, кто отыграл конкурс, даже не удосужился узнать, а какие же условия на местах. Возникла такая ситуация. Серверные в Еврохиме, ну вот конкретно я говорю про Белореченский Еврохим, серверная находится на 4-м этаже, лифта нету, лестница — это старое советское здание, лестница обычно пятиэтажка, пятиэтажное здание, обычная пятиэтажка, хрущевка, то есть. И надо затащить на 4-й этаж промышленный источник бесперебойного питания, а он по размеру как рояль. Клянусь вам, ребята, более того, в этом источнике вмонтирован специальный датчик, как и в кондиционере. Датчик на неправильную транспортировку. То есть, если ты, допустим, эту упаковку, у нее, я на память вспоминаю, это было 15 лет назад, по-моему, у нее стояли параметры наклон при транспортировке не больше 12 градусов. То есть, по лестнице мы затащить, во-первых, не можем, потому что это огромная коробка, тяжелая, которая просто не проходит по лестничным пролетам. В окно мы не можем засунуть, потому что там обычное советское окно. Я не знаю, какое оно там, 1,20 на метр. Ну, в обычной хрущевке, представьте, какое окно. Вот. В окно не входит. По лестнице не протянешь. Но главное, что мы даже не могли его нести, если бы лестница позволяла по габаритам, потому что наклон был бы больше, чем разрешен. В чем проблема? Если ты тащишь этот УПСник по лестнице, наклон, допустим, больше, чем нужно, чем разрешено, то пропадает гарантия от производителя на, по-моему, на 5 лет. А мне сказали, делай, что хочешь, но сделай. Установи это оборудование, еще же в определенный срок. В общем, я ездил на Невинномысский азот, мотался, искал подрядчиков, кто на месте может сделать. Какое мы выработали решение? Вот это что же, понимаете, жизненная практика. Мы выработали следующее решение. Разобрать аккуратно оконный проем до основания, то есть под окном разобрать проем до низа, выбить, по сути, часть стены. Получится отверстие 2 метра высотой и 1,20 м шириной,
что нас вполне устраивало. Можно затащить его, ну там чуть больше сделать проем, и можно затащить туда этот бесперебойник и кондиционер. А потом мы, соответственно, то место, которое разобрали от кирпича, подштукатурили немножко и вставили большое такое панорамное окно. Типа подарок фирмы. Это был единственный способ, которым можно было затащить эти железки в серверную. Разрабатывались разные варианты. И проломить крышу, и что только не придумали. Но в конце концов поняли, что вот с помощью мех-руки поднять вот так в окно, разобрав его, самый дешевый, самый простой вариант. Не мешающий, собственно говоря, работе серверной, ну, минимальным воздействием. Я, кстати, ходил по этим предприятиям и по Еврохиму Белореченский, по Еврохиму. Просто смотрели, нам там нужно было еще выносы делать. И по Еврохиму, и в Невиномысске, и в Белореченске. На территории всего этого комплекса предприятия глушится сотовая связь, стоят глушилки и соображения антитеррористической защищенности. Это, я подчеркиваю, речь идет о 2006 году. То есть сейчас, я думаю, еще больше это все происходит. Но такая история вспомнилась под впечатлениями о прилете БПЛА в Невиномысск. Я думаю, что и в Белореченск, вероятно, будут прилетать, потому что, по-моему, там делают тоже какие-то кислоты, удобрения. Я, если честно, не помню уже что. Я много-много раз катался в Белореченск на разные предприятия. У меня там потом, после открытых технологий, я работал в операторе связи. У меня был узел связи в Белореченске, так что я накатался в этот город. С Краснодара недалеко относительно. И вот вам еще одна история под конец. Я работал в Бельгии, предприятие НЛМК Европа, Новолипецкий металлургический комбинат. Они купили бельгийскую компанию Duferco, переименовали ее в НЛМК Европа. Это холдинг, который закрывал все предприятия по Евросоюзу. То есть это заводы и в Италии, и в Дании, и розница в Германии, во Франции, в Испании. Ну, большой холдинг. И у нас в Бельгии, в головном офисе, была большая серверная, ну, как почти цех по размеру. И в этом помещении, оказывается, были в лизинге сплит-системы. В какой-то определенный день забыли финансисты продлить контракт, пришли ребята и выдернули все сплиты. Все, серверная оказалась без сплитов. Эти забегали бельгийцы, ай, что делать, ой, тут все греется, и действительно серверные сильно греются. А там вот прям серверов, ну представьте себе, на весь холдинг по всей Европе. Все в одном месте. Есть резервирование, но небольшое. Что делать, они бегают, носятся. И тут я прихожу, говорю, ребята, ну вы же в Бельгии, ну ноябрь месяц на дворе. Поступите в соответствии с русской смекалкой. На их глазах я вытаскиваю несколько оконных стекол, буквально. А там вот такие еще окна, типа мозаичные. То есть окно не открывается, а просто вот вставка, мозаики. Здание старое, ему больше 100 лет. Тоже к вопросу о том, где серверные размещать. То есть они просто не могли в себе в голове сложить о том, что можно вытащить и открыть окно. Но окна там не открывались, там мозаика. Но мозаика прижата с штапиком. Я просто взял отвертку,
Снял этот штапик, вытащил несколько окон, вот этих стекол мозаичных, они тяжелые, ну, красивые. Вытащил их, поставил рядом, говорю, вот пока нет замены, пока контракт. Ну, бюрократия и бухгалтерия, понимаете, она же не думает, что если они забыли продлить контракт, то станет все предприятия в Европе. Ну, типа, ну забыли, ну продлим. А ребята оказались конкретные, приехали, поотключали к чертовой матери эти сплит-системы, сказали, не будете продлевать, мы вообще блоки уберем с крыши. То есть там блоки, как клиентская часть стоит в здании, а сами основные блоки, сплиты стоят на крыше. Приехали, просто отключили, сказали, что следующий шаг, увозим все оборудование. И вот на те несколько недель, пока продлевали контракт, перевычисляли аванс, все такое, я просто в один момент зашел и снял все эти стекла, несколько штук. В помещении стало столько же, сколько на улице, плюс 11, плюс 15, в зависимости от того. Ну, Бельгия, до Северного моря там недалеко, от этого места где-то 150 километров от Ла-Лювьера. И просто на улице стало, вернее, в серверной стало столько, сколько на улице. Но поскольку это климат достаточно мягкий, там бамбук растет. В Брюсселе, ребята, я лично видел, в Брюсселе растет виноград и бамбук. То есть климат мягкий. Вот. А это еще 100 километров южнее Брюсселя. Вот так я пользуюсь смекалкой и решил проблему. Все, подписывайтесь на меня, ставьте лайки, репост. Но мне главное от вас подписка, потому что подписываются, смотрят много, подписываются мало. У меня пропадает мотивация. И напишите мне в комментариях, о чем вы еще хотите увидеть видео. А то я даже не знаю, о чем вам рассказывать. Нужно ли вам рассказывать об Испании, или вы хотите больше о России. Может быть, вы хотите больше видео с тем, как я здесь живу, там, с распаковкой каких-нибудь спортивных комплексов. Может быть, мои походы на море вам интересны. Напишите в комментариях, что же вам интересно по Испании. Или, может быть, какие-то истории про Россию. Я много работал в IT, много работал в образовании. Короче, жду от вас обратной связи. Всем пока.